и всего этого. А только мы это сделаем, все вот эти олигархи, все они все это отдадут мирно, тихо, чтобы только их не трогали. Да, вот это все. не то, то, что они натрогали до этого. Есть, yes, есть. Yes. Он Юру с пацанами пошлем по Европе. Вот а как вы какие первые кроки нужно сделать? Что? Какие первые кроки нужно сделать для того, как вы уважаете? Перший крок, я сказав, треба встановити народний суверенітет. Бо в 96-му році почати мали з чого? З утворення громад і передачі всієї власності у власність громад. І, е, Мешканців цих громад. У мене на Майдані було, я був такий цікавий, дуже вірмона Чеченські сотні, не буду розповідати, бо я і в Карабасі приймав участь першої дні, і в Чеченській був. Ну, у мене дуже багато тут друзів, цих неруських. І е, штаб у нас був манго. Е, магазин манго це на розіграча, і я забуду. Де на виходить на консерваторію? Там якраз триповерховий магазин і викинув. Там хлопці сиділи, ми прийшли поляки. Поляки приїжджали, всі народу приїжджали. Скажіть, Андрій, вот, дивіться, ви э, до перебудови були багатше Польщі за 20 раз. Это правда. У нас економіка була 2 триллиона доларів. 2 триллиона доларів, если перевести в доллары И бюджет був триллион 200 мільярдів доларів. Нам рассказывают, что сегодня только 30 миллиардов долларов бюджет и 180 миллиардов ВВП. Понимаете, да, что это бред. Вот. И, э, а мы были в Польше, говорят, бедные, вспомните, вначале мы приезжали, вам трусы привозили, чтобы на хлеб заработать. Ну, было такое. Но мы сегодня, смотрите, Майдан это сколько это 20 лет уже было после... Мы за 20 лет уже обгоняем Германию. А вы где? Вы в жопе. А чего? От а того, что когда только Польша стала независимой, Олег Валенция, когда привел народ, поляки ему поверили, простому электрику, да, так же, как поле простой сантехник. У нас есть своих Олегов Валенция полно в Украине, еще более мощных, но, видите, система их берет и сажает, потому что у нас система очень окрепла. И что поляки сделали? Всю узаконили террогромады, узаконили народный суверенитет и передали всю собственность вышки, шахты, заводы, пароходы, которые были на земле этих громад, в том числе землю, людям. И люди стали сразу в 17 раз богаче. И не верьте никому, что богатый Евросоюз давал Польше миллиард, сотни миллиардов долларов на развитие, на вот эти шикарные дороги, все. не давал. Он им давал в кредит. Вот собственность громад. Таким было, что А нам что? А у нас сразу все украли, организовали олигарха Паханат, как я назвал эту систему, и ничего не меняется до сих пор. А мы бьем по хвостам. Там плохо, там плохо, коррупция. это все производное главного. Когда, извините, у тебя, не дай бог, я не буду показывать, я на себе покажу. Когда у меня где-то рак, его надо вырезать сначала. А потом уже попытаться вылечить. И вот у нас, пока мы не решим народный суверенитет, пока мы не установим э, единую владу, как записано в Конституции, украинский народ, який має виконувати безпосередньо, у нас ничего никогда не изменится. При самом святом президенте, даже от все равно будет даже жопа, что сегодня. Президента не